Сегодня я вам покажу, как приготовить безопасную помадку для куличей, которая не осыпается и прекрасно держится. Желатин мы заливаем водой и оставляем набухнуть. В кастрюлю мы добавляем воду, лимонный сок и сахар. Ставим на огонь и перемешиваем доводим до кипения и снимаем с огня. Наш сироп я перелила в посуду с высокими стенками, потому что жидкость может брызгаться. Это очень неприятно. Теперь мы все сбиваем до плотного состояния и до белого цвета. Сбивать нужно долго, чтобы масса получилась очень тягучей и чтобы не лилась. Ну вот, наша масса сбилась. Вот. Теперь нужно дождаться, чтобы она чуть-чуть загустела, потому что она все равно еще льется, для того чтобы наша помадка не убежала из наших пасочек. Ждем.